Всем снова здравствуйте, всем добрый вечер. У меня на часах 18:20, и я опять с вами. Что у нас по погоде? Все то же самое, все так, как предсказывали по прогнозу. Час назад у меня на градуснике было 43 градуса. Не знаю, сколько в тени, я так думаю, градусов 35-36, а может быть и больше. Сегодня специально смотрела, думаю, какой же будет вот пик самой жары сегодня. Вот было 43. Сейчас 39 на солнце, немножко начинает спадать. В общем, завтра еще такой же день, а потом вроде бы как похолодает. Ну, похолодает как? Будет плюс 30. Я так думаю, что для тех, кто уже ощутил вот эту жару, 30 это будет прохладой. Что у нас по обстановке? Все так же, как и в предыдущие дни. Все в городе относительно спокойно. Сирена сегодня включалась часто, также до обеда. После обеда уже реже. С утра какие-то отдаленные бахи слышны были, но сейчас все тихо. Все в городе продолжает работать. Работает новая почта, Укрпочта, работают магазины, рынки, заправки, аптеки. Может быть, и не стоит говорить об этом каждый день, но я так поняла, что многим людям эта информация полезна. Транспорт ездит. Я сегодня, друзья, с самого утра отварила овощи, сделала селедку под шубой, сделала ленивые чебуреки из лаваша. В общем, Андрей доволен, я его сегодня порадовала. Отказать мужу ни в чем не могу, даже при том, при всем, что такая жара. Довольный, наелся чебуреков, а сейчас перед работой вот поел шубу. Вкусная, знаете, мне сразу перед глазами Новый год, притом мирный Новый год. Так бывает, и летом хочется селедки под шубой. Больше сегодня ничего не готовила, а зачем готовить? Такие вкусняшки сегодня приготовила. Перебежками снова из кухни в комнату, потом немножко охладилась, опять на кухню. В общем, вот так вот и бегаю, так и переношу эту жару. На кухню зайти вообще нереально. Там с утра сегодня было плюс 30 градусов. Ну ничего, главное, чтобы была тишина. Знаете, друзья, сейчас уже достаточно длительное время, слава богу, у нас все тихо, все спокойно. Я уже думаю, может быть, нам перейти на одно видео в день. Это я говорю не из-за того, что мне тяжело. Просто, ну как бы, когда нет такой информации, 2 видео в день, это, конечно же, много. Я вам уже, мне кажется, я вам уже сильно-сильно надоела. По 2 раза в день своим голосом, своим видом, а если еще и рецепт, это уже 3-е видео. Поэтому хотела у вас спросить, напишите, отпишитесь в комментариях, нужно ли переходить на одно видео или оставить все как есть, утром и вечером. Мне очень важно знать, что вы думаете. Так что жду ваших комментариев. Сегодня я, друзья, смонтировала коротенькое видео из прошлогоднего видео, как я закрываю ассорти из овощей. Это маринованные овощи. Заготовка делается без стерилизации, получается очень вкусная. Эта заготовочка мне нравится очень. Я хотела бы закрыть ее в этом году, жду, пока подешевеют овощи. Но я так думаю, закрою ли я ее, не закрою. Поэтому я нашла видео, в котором я рассказывала, как я делаю это ассорти. Смонтировала его и выложила на канал. Так что, кому интересно, меня даже кто-то в комментариях спрашивал по поводу ассорти из овощей. Видео уже есть на канале. Это повтор, но суть от этого не меняется. Кстати, там несколько видов овощей идет в это ассорти. Но это не обязательно, друзья. Можно что-то убрать. Можно вообще сделать из одних огурцов и помидоров. Очень вкусно получается. Так что попробуйте. Сегодня на кухне. Сейчас 10 часов утра. Почти 30 градусов. Круто.
И на улице 10 утра. Тоже так же, почти 30. Как делаю ленивые чебуреки из лаваша? Круглый лаваш, выкладываю фарш, размазываю его вот так вот по лавашу, оставляя края свободными. На одну половинку фарш размазываю. Края лаваша смазываю белком. Я смазываю и сверху, и снизу. Вот так вот. Хорошенько. Складываю пополам лаваш и хорошенько прижимаю края. Здесь главное, чтобы соединились тщательно все края во всех местах. И вот здесь вот на концах и посерединке, везде. Теперь жарю, как обычные чебуреки. Только масла я слишком много не наливаю. До румяности с двух сторон. Вот такие вот чебуреки получаются. Выкладываю на бумажное полотенце. Сейчас еще сверху промокну немножко. Сейчас будем пробовать. Вот такая вот красота получилась. И быстро. Не надо морочить голову. Быстренько сделал и все. Сейчас попробую, конечно же, один чебурек. Остальные пойдут мужу. Пусть наслаждается. Практически ничем не отличаются от обычных чебуреков. Хрустящие. Фарш отлично прожарился. Готовый. Очень вкусно. И получается тоненькое тесто, так как и должно быть в чебуреках. Очень вкусно, друзья. Если кто-то так еще не делал, сделайте обязательно. Хочу просто показать свой вариант приготовления салата селедка под шубой. Сразу скажу, все готовят по-разному, всем нравятся разные варианты. Я делаю чисто классически, без всяких добавок. То есть в моей семье не любят ни с яблоками, ни с яйцами, ни с сыром, ни с чем-либо еще. Вот только в таком варианте любят селедку под шубой. Натираю картошку, сверху выкладываю кусочки селедки и немножко порезанного репчатого лука. Смазываю этот слой майонезом. Следующим слоем выкладываю натертую отварную морковку. Этот слой не слишком толстый я делаю. Тоненький слой. И сеточка майонеза сверху. Еще хочу сказать, друзья, все овощи натираю не на крупной терке, а на средней. И следующий слой натертый бурячок. Также смазываю майонезом. Теперь слои повторю. Обычно я делаю 2 слоя. Ничего лишнего и самая вкусная селедка под шубой. Да, еще не сказала, майонез использую хороший Макмай 67% жирности. Шубейка готова. Украшать слишком не буду. Розочка, зелень. Сейчас минут 10 постоит при комнатной температуре. И потом поставлю в холодильник как минимум на час. Может и на 2. Все, вот такой классический вариант. Самый, по моему мнению, вкусный. Но я не утверждаю. Для кого-то, возможно, другой вариант будет вкуснее. Я показала только, как готовлю шубу я. На сегодня, друзья, все. Новостей больше нет. На данный момент, на эту минуту, в городе все тихо, все спокойно, ничего нигде не слышно. А я желаю всем вам скорейшего наступления мира, крепкого здоровья, скорейшей прохлады и всего самого-самого доброго. Всем до завтра. Пока-пока.